Вера Михайловна стояла в прихожей большого особняка и нервно поправляла свою форму горничной. Синее платье с белым воротничком и фартуком было чистым, отглаженным. Волосы собраны в аккуратный пучок. Все должно быть идеально. Ей было 52 года. Последние 5 лет она работала горничной у Александра Владимировича Соколова, известного миллионера. Работа была хорошей, достойная зарплата, удобный график, хозяин не придирался. Вера Михайловна была благодарна. Сегодня в особняке ожидался важный прием. Приезжала Валерия Игоревна, бывшая жена Александра Владимировича. Развелись они 3 года назад. Причина была проста, она полюбила другого, более богатого мужчину. Ушла без сожалений. Но теперь тот мужчина бросил ее, и Валерия Игоревна решила вернуться. Александр Владимирович не хотел ее возвращения. Он пережил развод тяжело, закрылся в работе, похудел, постарел. Но постепенно пришел в себя. Сейчас ему было 58 лет, и он наконец обрел покой. Вера Михайловна знала всю эту историю. Она работала в доме еще при Валерии Игоревне. Видела, как та относилась к мужу, холодно, высокомерно. Видела, как собирала вещи и уходила, не оглядываясь. И видела, как страдал Александр Владимирович. Она молча убирала, готовила, заботилась о доме. Старалась быть незаметной, но полезной. И постепенно между ними установились теплые отношения. Не дружеские, все-таки она была прислугой, он хозяином. Но уважительные, человеческие. Александр Владимирович часто разговаривал с ней. Рассказывал о работе, о жизни. Она слушала, иногда отвечала. Он ценил ее мудрость, простую, народную мудрость женщины, пережившей многое. Вера Михайловна тоже была вдовой. Муж умер 10 лет назад. Дети взрослые, живут отдельно. Она одна. Работа у Александра Владимировича заполняла пустоту в ее жизни. И вот сегодня приезжает Валерия Игоревна. Позвонила вчера, сказала, что хочет поговорить. Александр Владимирович не мог отказать, воспитание не позволяло. Звонок в дверь. Вера Михайловна открыла. На пороге стояла Валерия Игоревна, такая же красивая, ухоженная, но в глазах была усталость. «Здравствуйте, Вера Михайловна», — сказала она сдержанно. «Здравствуйте. Проходите, пожалуйста. Александр Владимирович ждет вас в гостиной». Валерия Игоревна прошла в дом. Вера Михайловна проводила ее и тихо закрыла дверь гостиной. Но голоса были слышны. «Здравствуй, Саша», голос Валерии был мягким, вкрадчивым. «Здравствуй, Валерия, садись. Чай, кофе, спасибо, не надо, я хочу поговорить, серьезно, слушаю. Саша, я была дурой. Я ушла от тебя, думала, найду лучшее. Но ошиблась. Тот человек оказался не тем, за кого себя выдавал. Бросил меня. Я осталась одна, и я поняла, что совершила огромную ошибку. Ты был хорошим мужем. Я не ценила тебя. Прости меня. Дай мне второй шанс». Пауза. Вера Михайловна стояла за дверью, невольно слушая. Сердце ее сжалось. Неужели он согласится? Неужели простит и примет обратно? «Валерия», голос Александра Владимировича был спокойным, но твердым. «Я понимаю, что тебе сейчас трудно. Но я не могу дать тебе второй шанс. Ты ушла, ты сделала выбор, и я принял это, пережил, двинулся дальше. Я не держу зла, но и не хочу возвращаться в прошлое. Но почему? У нас были годы вместе. Мы можем попробовать снова. Нет, потому что я не люблю тебя. Больше не люблю. Та любовь умерла, когда ты ушла. Значит, ты кого-то встретил. У тебя есть другая». Снова пауза. Вера Михайловна затаила дыхание. «Да», — сказал Александр Владимирович, — «у меня есть другая». «Кто она? Я хочу знать». «Это не твое дело, Валерия. Я имею право знать. Ты женат. Собираешься жениться». Дверь гостиной внезапно распахнулась. Александр Владимирович вышел. Увидел Веру Михайловну, стоящую в прихожей. Посмотрел на нее долгим взглядом. Потом подошел, взял за руку. Дефис. «Вера Михайловна, прошу тебя. Скажи, что ты моя жена». Она остолбенела, не понимала, что происходит. «Что? Пожалуйста, скажи, что мы женаты. Это очень важно для меня. Я объясню потом, просто доверься мне». Вера Михайловна посмотрела в его глаза. Увидела там не обман, не игру. Увидела мольбу. И что-то еще.
Что-то, чего не осмеливалась назвать. Она кивнула. Александр Владимирович повел ее в гостиную. Валерия Игоревна стояла посреди комнаты, недоумевая. «Валерия, познакомься», — сказал Александр Владимирович, — «это Вера Михайловна. Моя жена». Валерия Игоревна вытаращила глаза. «Что, твоя жена? Но она же горничная». «Была горничной. Сейчас она моя жена. Мы поженились полгода назад. Ты женился на прислуге. Саша, ты сошел с ума». Александр Владимирович обнял Веру Михайловну за плечи. Она стояла, не зная, что делать. Но его присутствие рядом успокаивало. «Нет, я не сошел с ума. Я наконец-то понял, что главное в жизни. Вера – замечательная женщина, добрая, честная, заботливая. Она была рядом со мной в трудные времена. Поддерживала, когда было тяжело. И я полюбил ее, по-настоящему полюбил, не за красоту, не за статус. За душу». Валерия Игоревна смотрела на них с открытым ртом. Потом резко развернулась и выбежала из дома. Хлопнула дверь. Александр Владимирович и Вера Михайловна остались одни. Он отпустил ее, отошел. «Прости меня», — сказал он тихо, — «я не имел права втягивать тебя в это. Но я не мог иначе. Она не отстала бы, надеялась вернуться. Я должен был показать, что все кончено. Что я двинулся дальше». Вера Михайловна молчала. В голове было смятение. «Вы сказали, что любите меня», — произнесла она наконец, это тоже было неправдой. Для убедительности, Александр Владимирович посмотрел на нее. В глазах его была боль. «Нет, это была правда. Я действительно люблю тебя, Вера. Давно люблю, но не смел сказать. Ты работала у меня, я твой хозяин. Как я мог признаться? Ты бы подумала, что я использую свое положение. Что заставляю тебя? Я не хотел ставить тебя в неловкое положение». Вера Михайловна не верила своим ушам. «Вы любите меня, простую женщину, вдову, которая убирает ваш дом. Да, люблю. За то, что ты добрая. За то, что ты всегда рядом. За твою мудрость, твое спокойствие. За то, как ты смотришь на мир. Ты научила меня видеть простые радости. Ценить то, что есть. С тобой я чувствую себя человеком, а не просто миллионером». Вера Михайловна чувствовала, как по щекам текут слезы. «Александр Владимирович, я тоже люблю вас. Давно, но не смела даже думать, что вы можете ответить. Вы такой, а я. Ты замечательная, лучшая женщина, которую я встречал». Он подошел к ней, осторожно взял за руки. «Вера, я не шутил, когда сказал Валерии, что ты моя жена. Я хочу, чтобы это стало правдой. Выходи за меня замуж, по-настоящему. Я хочу быть с тобой. Заботиться о тебе, любить тебя». Вера Михайловна не могла поверить, что это происходит наяву. «Но люди скажут, что вы женились на прислуге, что я воспользовалась вашим положением. Пусть говорят, мне все равно, что скажут люди. Важно только то, что мы чувствуем. Ты любишь меня, да, и я люблю тебя, больше ничего не имеет значения». Вера Михайловна заплакала, Александр Владимирович обнял ее. Они стояли так долго, прижавшись друг к другу. Потом она отстранилась, вытерла слезы. «Я боюсь», — призналась она, — «боюсь, что не справлюсь. Я не знаю, как быть женой миллионера. Я простая женщина, не умею ходить на приемы, общаться с высшим светом. Мне не нужна жена для приемов. Мне нужна ты, такая, какая ты есть. Мы будем жить, как нам удобно. Не под чужие правила, а под свои». Вера Михайловна улыбнулась сквозь слезы. «Хорошо, да, я выйду за вас замуж». Они поженились тихо, без пышной церемонии, только самые близкие. Дети Веры Михайловны сначала не понимали, но потом увидели, как счастлива мать, и приняли ее выбор. Деловые партнеры Александра Владимировича были удивлены, но привыкли. Жизнь у них сложилась хорошая. Простая, несмотря на богатство. Вера Михайловна не стала светской львицей. Осталась собой. Она по-прежнему готовила сама, убирала дом, теперь уже свой дом. Заботилась о муже. Александр Владимирович изменился, стал мягче, спокойнее, меньше работал, больше времени проводил дома. Они вместе завтракали, ужинали, гуляли в саду, смотрели старые фильмы. «Знаешь», — говорил он однажды вечером,
когда я попросил тебя сказать, что ты моя жена, это было не только для Валерии. Это было для меня самого. Я хотел услышать эти слова. Хотел, чтобы они стали правдой. И они стали, улыбалась Вера Михайловна. Да, лучшее решение в моей жизни. Прошло несколько лет. Александр Владимирович и Вера Михайловна состарились вместе. Он продал большую часть бизнеса, оставил только то, что приносило радость. Она по-прежнему была рядом. Их история стала известной. Сначала обсуждали, осуждали. Миллионеры и бывшая горничная, какой скандал. Но потом увидели, как они счастливы, и разговоры утихли. Однажды к ним приехала журналистка. Хотела написать статью об их необычной любви. «Скажите», — спросила она, — «как вы решились на такой шаг? Ведь общество было против». Александр Владимирович задумался. «Знаете, я всю жизнь жил, оглядываясь на мнение других. Строил бизнес, чтобы доказать, что я чего-то стою. Женился на красивой женщине, потому что так надо. Ходил на светские мероприятия, хотя они мне противны. И был несчастен. А потом понял, зачем. Зачем жить чужой жизнью? У меня одна жизнь, и я хочу прожить ее со счастьем. С человеком, которого люблю. А вы, Вера Михайловна, повернулась журналистка, вам не было страшно? Не стыдно. Вера Михайловна улыбнулась. Было страшно, очень. Я думала, что скажут люди. Что подумают мои дети. Но потом поняла, любовь важнее страха. Если есть шанс быть счастливой, нужно его взять. Возраст, статус, деньги, все это не важно. Важно только то, что в сердце. Статья вышла. Многие читатели написали в редакцию. Кто-то осуждал, но большинство поддерживало. Особенно люди старшего возраста. Они понимали, как важно найти настоящую любовь. Как важно не бояться быть счастливым. Александр Владимирович и Вера Михайловна часто вспоминали тот день. День, когда он попросил ее сказать, что она его жена. «Если бы тогда я испугалась и отказалась», — говорила Вера Михайловна, — «я бы понял, не стал бы настаивать, но был бы несчастен до конца жизни. А я была бы несчастна тоже. Хорошо, что я согласилась. Хорошо, что ты доверилась мне». Они сидели на веранде, держась за руки. За окном шел дождь, но им было тепло и уютно. Вера Михайловна часто думала о том, как странно устроена жизнь. Она пришла в дом Александра Владимировича простой горничной. Думала, будет работать, зарабатывать на жизнь. А встретила любовь. Он был миллионером, мог выбрать любую женщину, но выбрал ее, простую, немолодую вдову, потому что увидел не внешнее. Увидел душу, а она научилась не бояться. Не бояться мечтать, не бояться любить, не бояться быть счастливой. Когда друзья спрашивали Александра Владимировича, почему он попросил Веру сказать те слова, он отвечал. Потому что хотел, чтобы она почувствовала себя не прислугой, не работницей, а равной, моей женой, хотя бы на минуту. А потом я понял, что хочу, чтобы это было навсегда. И это было навсегда. До конца их дней они были вместе. Любили друг друга просто, без пафоса. Заботились, поддерживали, были рядом. Люди часто ищут любовь в сложных местах. Ищут идеальных партнеров. Красивых, богатых, успешных. А любовь может быть рядом. В простом человеке, который убирает твой дом, готовит еду, слушает, когда тебе плохо. Главное, уметь увидеть. Не закрывать глаза на то, что перед тобой. Не бояться признаться себе и другому. Александр Владимирович и Вера Михайловна нашли свое счастье. Не потому, что искали, а потому, что были готовы принять его. Были готовы сказать: «Да, я люблю. Да, я хочу быть с тобой. Несмотря ни на что». И те слова «скажи, что я твой муж» изменили все. Они были началом настоящей любви, настоящей жизни, настоящего счастья. Прошли годы. Александр Владимирович заболел. Вера Михайловна ухаживала за ним. Не нанимала сиделок. Сама. Кормила, поила, сидела рядом. «Спасибо тебе», — говорил он, — «за все. За то, что ты рядом. За то, что любишь меня». «Я благодарна тебе», — отвечала она, — «за то, что ты не побоялся. За то, что выбрал меня. За то, что подарил мне счастье». Когда его не стало, Вера Михайловна горевала. Но не жалела ни о чем.
Они прожили вместе прекрасные годы. Годы, наполненные любовью, теплом, пониманием. Его причина, по которой он попросил ее сказать те слова, оставила всех без словаря. Потому что это была не игра, не обман, не попытка обмануть бывшую жену. Это была любовь, чистая, искренняя, настоящая любовь, которая не боится быть смешной, которая не стыдится, которая просто есть. И эта любовь изменила две жизни. Дала двум людям то, что они искали всю жизнь. Счастье, близость, смысл. Вера Михайловна прожила еще много лет после его смерти. И каждый день вспоминала тот момент, когда он взял ее за руку и сказал: «Скажи, что ты моя жена».